электрический стул или трон. Снова за окнами белый день. День вызывает меня на бой. Я чувствую, закрывая глаза, весь мир идет на меня войной. Как-то так. В общем, это песня кино, песня без слов. Вот. Она довольно сложная. Особенно вступление. Ну ладно, погнали. Вступление у нас такое. Если хотите, можете добавить. Ну, я без него сыграл вот так вот. Вот. Вступление у нас такое. Буэнос. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз, вверх. Ну, там можно по любому бою. Ну, то есть, можно как его, любые ассоциации с другими боями. В общем, то есть ставим аккорд АМ. После вниз, вверх убираем указательный палец. То есть вниз, убираем указательный палец вверх, опять ставим вниз, то есть потом мизинец на 3 тела второй стороны, и потом играем оставшийся бой. Получается так. Потом аккорд G, только мы ставим вот эти два пальца, как обычно, как G, а вот мизинец ставим на 5-й лад первой струны. И периодически его отпускаем. То есть 4 раза за бой. Потом же DM. Тут ничего не надо, просто DM. И также E. Потом же F и E. Повторяем все это 2 раза. Потом у нас идет бой галоп. Сначала АМ, G, DM, E, F, АМ. Вот. А в припеве у нас такие аккорды Е, АМ, опять играем вот это.
Короче, все так же повторяем. Опять же припев. Ой, точнее G тут. F, E, F. Опять же вступление. Ой, тогда уже все, кончается песня. Концовка очень длинная. То есть надо 6 раз, сыграть вступление. Да, 6 раз вот это вот. Вот это надо 6 раз сыграть. Если честно, когда я играл концовку вот эту вот, у меня очень забилась рука, но я пытался как-то. В общем, спасибо за просмотр. Лайки, соответственно, ставьте. У меня, кстати, уже 5 подписчиков. В общем, подписывайтесь, лайки ставьте. Нажимайте колокольчики, чтобы не пропустить мои новые видео. Вот. Всем пока.